Никогда не повторяйте это в домашних условиях. В домашних условиях, которые вам не принадлежат. На съемной квартире никогда не нужно делать ремонт. Точнее, не нужно пытаться украшать съемную квартиру, потому что это выливается обычно вот в такую вот жопу. Я уже раньше говорил о том, что я пытаюсь восстановить потолок и сделать все так, как и было, потому что мы что? Правильно, съезжаем. На самом деле очень обидно осознавать то, что ты вот делаешь, стараешься, прикладываешь усилия не для себя, не для своего жилья и не для своего будущего. Если честно, я вынес для себя очень важный и ценный урок, что если я когда-нибудь захочу украсить свою съемную квартиру, это будут максимум цветочки или какие-нибудь лампочки со светильниками. Напишите в комментариях, что думаете по этому поводу и как сами относитесь к подобным ситуациям.